fucking ducking, diving, running the gun and from the cops in my sight. Bitch, nigga, don't wanna fight. From the gap, you see the light, cause I just might murder on the scene, say goodnight. Curse, murking on these buses, damn right. I'm coming with some fucking flame, blow you out the frame. Curse, be the name, murder is the game. Nigga, fuck the lane, pimping on you buses, man. Leave a blood stain, dropping in some fucking grain. Leave you with some rain, straight coming up for the fucking iPhone. Creeping on you buses low, and you know it's time to die, ho. Die slow, when I'm coming with the fucking wicked flow. Once again, I'm coming up straight for the 9-4. Skin the color of bark, clothes smelling like trees, digging my earth on my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got cleaned and no deed. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth on my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my. Здорово, мотобратья! Сегодня у нас зима, на улице минус 20 градусов, ну минус 15 на речке, 20 градусов. Вот. Купил 4 литра бензина, заехал на заправку, обещали 80-й бензин после Нового года, но его нету, пришлось взять 92-й. Думаю, сейчас немножечко маслица добавлю сюда, чтобы перегрева не было. И все. Так. Бензин у нас стоит 35,11, вот 4 литра взял. Вышло на 140 рублей. Это 92-й бензин. Ну что, будем заводить. Сегодня хочу померить расход. Постараюсь сегодня покататься хорошо. Не наваливать на первой и второй передаче. А сейчас по поселочку прокачусь. Ну так, до речки, может, проеду, посмотрю, как там делище. Так. Мотоцикл у меня стоит уже 2 месяца. Вот такой у меня аккумулятор стоит. Это для бесперебойников. Я его вообще не снимал, не заряжал ничем. Сейчас проверим, как он работает. Так, берем вот ключ. О, лампа загорелась. Попробуем заведем. Капец, начал, вот надавил на поплавки, на подсос карбюратора и заклинило, он побежали, блин, оба. Так, запомним пробег.
еду. Сейчас все. Нету железной дороги, блядь. Pleasure declines, I'm stacking cheddar while the red just rise. With my eyes and my ears glued here on my grind, cutting, creeping on the come up. I'm sleeping till the sun's up, telling secrets to the drum thumps. Pledge allegiance to the Минут 30 уже катаюсь, лицо замерзло. Короче, камера у меня вырубилась на таком морозе. Камера вырубилась и походу ничего не сняла. Вот это вообще обидно будет, если там ничего не снялось. Доехал в такое место классное. Вообще шикарно. Клапана начали постукивать, не знаю, записалось это нет. Я говорил, что надо будет настраивать. От этого может упасть мощность. И неправильно смесь подаваться. Либо вообще клапан, если зажат будет, то это прогорит нахрен.
сука! Здесь никто не ездил, по ходу дела, блядь. Чуть не застрял нахуй. Фу, блядь. Еле выехал. Видать, намело. Резину бы нормальную. Че я на летней резине, на обычной ураловской гоняю. Хотел вот так катануть. Потом туда уехать, там по льду погонять. Но сейчас вот эта вот дорога идет. Камера, если не замерзнет, попробую доехать. Если она на лед выходит, там по льду погоняю еще, по речке. Фух. Ну ладно, что пока. Лед, блядь!
Ха-ха, ключи прилипли, сука. До скорых встреч. Всем пока.